Видео снято специально для сайта MakeUpUA. Всем здравствуйте! Хочу вам рассказать о блеске для увеличения объема губ от Avon, блеске для губ Виктория Шум и помаде от Буржа с Shine Edition. Начнем с блеска для губ от Avon. У меня два оттенка. Вот первый оттенок. Пока начну у него рассказывать, пока сфокусируется. Расскажу, в общем, о помадах. У помад очень характерный ментоловый аромат. Вот оттенок раз, вот оттенок два. Очень удобная кисть. Смотрите, вот, пожалуйста, кисть. Ей очень удобно наносить помаду. А, свойства. Конечно же, я брала эту помаду для того, чтобы увеличить губы. Безусловно, для чего же ее еще можно брать. Но эффекты. Помада наносится легко. Но с вот этим оттенком проблемы. Вот, в принципе, два своча Вот, этот, вот эта помада полосит и неравномерно наносится. Может, за счет кисточки? Если бы именно у этого оттенка был аппликатор, было бы лучше. Но вот этому оттенку аппликатор не нужен как раз лучше, что тут кисть. Наносится неровно, но рискнула как-то накраситься этой помадой зимой. Я думала, у меня губы отморозятся, честно она очень щипит и дает сильно охлаждающий эффект. Насчет увеличения объема неправда, но выглядит очень-очень хорошо и та и другая, если от этой добиться хорошего нанесения, будет смотреться очень хорошо. Помада не липкая, стойкость приличная. Пользоваться, конечно же, как вы поняли, именно до летом. Губы не сушит. Очень приятно смотрится. Еще раз, случае пожалуйста. Чаще я пользуюсь розовая, потому что вот второй оттенок такой вот непонятный. Коричнево, бордово, красный, я не знаю. Вот он такой интересный, с мелким шиммером. В принципе, блески мне понравились, но скорее всего второй раз бы я вот этот оттенок не купила бы. Этот куплю, наверное, еще не раз. Блеск для губ от Виктории Шу. Вот он. Как вы видите, я сорока. Я очень люблю, когда много всякого, всяких блесточек. Оттенок у меня 418. -й. Очень я люблю, когда много-много-много всяких блесточек. Переливается. Это моя стихия. Объем 10 мл. Легкое сияние. Вот оно, легкое сияние. Видите? Сияние, ну не совсем легкое. Блестит оно так, блестит. Но ну, не вульгарно, не дешево вы будете смотреть оформление. Ну, мне лично не нравится, но не в оформлении счастья. Запах такой сладковатый, очень приятный, нежный, ненавязчивый. Губы увлажняет, не липнет, э, не пересушивает губки. Вот этот вот э, блесточки на губах не ощущается, нет ощущения песка. Стойкости не очень, конечно, но от таких блесков я большой стойкости не жду, тем более, что цена очень-очень демократичная помада мне, блеск точнее, мне очень нравится, я им очень довольна. Очень-очень неплохое приобретение, поверьте. Буржа. Ну, буржа это классика жанра. Вот помада Shine Edition, оттенок 25. Видите, какой вот он ядреный в тюбике кажется. Вот он. Вот, пожалуйста, помадка. Запах едва уловимый, свеже-сладкий. Оформление мне очень нравится, честно, смотрится очень дорого. Вот, посмотрите, в общем, прикольно. Написано помада блеск увлажняющая. Вот оттенок. На, буга, На губах смотрится действительно очень легко, как блеск. Губы увлажняет, делает их такими вот сексуально увлажненными, блестящими. Даже не блестящим эффект влажных губ создается. Наносится равномерно, не полосит, не забивается в белую полоску, не скатывается. Стойкость очень и очень и очень хорошая для такой легкой помады, которая в принципе не на маслах. Ну, там нету такого вот жира. Знаете, есть жирной плотной помады. Это не такая-то очень легкое нанесение, стойкость у нее 4-5 часов. Губы не пересушивает, увлажняет губы. И оттенок я хочу заметить действительно не такой яркий, как на руке. Хотя вы можете добиться такого оттенка, если будете наносить не один слой. Я этой помадой очень довольна, мне очень нравится, очень удачная. И смотрится очень дорого, очень дорого, смотрится дороже, чем цена этой помады на самом деле. Вот, так как я люблю помады, я вам сегодня рассказала о помадах. Я надеюсь, была вам полезна, вам было интересно смотреть мой обзор. Всем пока.